Короче, мы сейчас, значит, бля, да куда ты меня катаешь? Мы, короче, сейчас засунули газовый баллон, который туристический. Да приблизь. Да иди ты в жопу. Приблизили, короче, ой, блядь, приблизили. Засунули, короче, в костер газовый туристический баллон. В прошлый раз мы засунули маленький, пиздец как ёбнуло, я вам скажу. Ну вообще, это даже нельзя без мата сказать. А вот сейчас мы засунули баллон, который полный, чисто доверху. И смотрим, что будет. Думаю, будет охренеть. Согласен? Сейчас, я думаю, надо, да, действительно поближе сделать. Только я не знаю как. Вот, значит, он. Думаю, сейчас ебанет. Может быть, да. Потому что... Ну, придется долго ждать, короче. Но я не виноват. Просто в прошлый раз она и так долго горела. И причем я боюсь, что ветер поднялся и, бля, ну... Думала, что раздует, поэтому ее, блядь, пиздец как зафигачил. Ебать, ну да, по-моему, уже там что-то есть. Там уже, блядь, трещит уже, готовьтесь, бля. Нихуя себе. Охуеть. Охуеть, это просто. Сейчас я вам покажу, что осталось на месте. Вот, знаете, что осталось на этом месте. Сейчас я отдалю немножко. Кутя, отойди, да что ты делаешь? Вот, короче, небольшие везде костерчики. Абсолютно везде искры какие-то. Блин, мне даже страшно. И вот, короче, пожар. Пиздец. Он у нас на этом месте второй раз. Он второй раз у нас на этом месте. Вот мы его, короче, потушили, да? Все нормально. Короче, ну вот все, что осталось от этого. Небольшие такие, бля. У нас, короче, огонек сдуло, блин. Все. Его сейчас понесет. Мы его потушим до конца, чтобы... Мы его потушим, о, блядь, нихуя себе. Мы, короче, когда придавливали кирпичом, у нас теплым оказался. Вот, блядь, костерочек. Блядь, сука! Я, короче, споткнулся, ну пиздец полный. Короче, смотрите, у нас еще есть видео такое, то что пацан испугался своего имени. Прям так в ютубе и забейте. У вас выдается... Подписывайтесь на наш канал. Да, подписывайтесь на наш канал. Ты меня хотя сними, нахуй. Да тебя не видно, дебил. Мы будем вам очень признательны. Да похуй, все заебал, пиздец, стоп. Ладно, давайте, до свидания всем.